находимся на очередном объекте. Вот сделали вот такие вот решеточки скрытые. Видите, только две полосочки видны. Сделали вот такое вот трековое освещение. Сейчас сделаем отделку высококачественную со стеклохолстом и с лампой Лосева. Здесь уже залили нивелир массу, будет укладываться паркет. Здесь специальный праймер, видите, он блестит, он как клей. Это специальный дорогущий праймер для того, чтобы залить нивелир массу, и она держалась крепко, не бухела, и потом можно на него было дорогущий паркет положить. И чтобы было очень все круто и красиво. Здесь санузел сделали, здесь санузел вот такой красивый, не могу ходить. Здесь тоже вот санузел. Обратите внимание, если интересно на примотание, вот такие вот, посмотрите. Ну это же произведение искусства просто. Это 45-го года. Но мы, компания Kraftbau, занимаемся только качественными, крутыми ремонтами в Дубае. Если тебе нужен качественный, хороший ремонт, обращайся к нам, и мы все сделаем наилучшим образом.